Примерно в ноябре месяце 2013 года я обратился ну, в одно из предприятий города Киева, то есть которое находится по улице Жмеринская по поводу изготовления, изготовить мне мебель, то есть это именно шкафы купе и кухню. Получилось порядка 29 тысяч гривен вместе с работой, в итоге после чего я оплатил. 100% за мебель, а именно порядка 24 тысяч гривен. 5 тысяч гривен составила ну, сборка и доставка. Так, Квартира моя находится в городе Одесса. Ну, получилось вот так вот. В итоге оговоренные сроки, которые в договоре были, 13 декабря. На этот срок мне мебель не изготовили. После чего я приехал по месту, где я заказывал мебель. Там уже висела вывеска аренды. После чего я повесил от руки написанную вывеску, то есть, что кто еще пострадал от мошеннических действий данной особы, чтобы обращались по моему телефону. В этот же день мне позвонили порядка пяти человек. После чего мы решили написать коллективное заявление Святошинской РВД. Ну, в связи с мошенничеством, оказанным у нас данной ну, группы лиц данной особы. После чего то есть, начали постепенно приходить люди, писать заявления. И нас таких начали звонки мне постоянные быть, то есть от пострадавших. В итоге нас таких оказалось порядка 25 человек. То есть по примерная стоимость убытка, ну, которую я знаю, как бы якобы лично я знаю, составляет порядка 650 тысяч гривен.